измятый после сна. Небритое лицо, смотрю на потолок, на белый-белый. Синица клювиком стучит в наше окно. Погода негатив с душою серой. Мне бы побриться, да позавтракать еще. Жена на кухне уже возится с рассвета. Она успела даже с чапой прогуляться под дождем и старой матери помочь при всем при этом. Больные ноги, ей уже нужен уход. И что поделать, если старость тут насела, а ссоры прошлые, они уже не в счет. Теперь кого винить, что теща заболела? Смотрю в окно, а там осенний листопад. Жизнь истекает листьев сорванных с деревьев. Вот так и старость обрывает всех подряд. Господь лишь только может вынести свое решение. Еще чуть-чуть, деревьев голых пустота. Все оголятся, связано с такой причиной. Наглядно осени исчезнет красота. Явление такое мне не безразлично. Пора вставать, на кухне чайник закипел, в прихожей лампочка безудержно мерцала. Побриться все-таки я так и не успел. Жена поспешно в магазин вдруг убежала. Овсянка с молоком, цикорий, кусок хлеба, икра селедочная с маслом на куске. Такой мой завтрак начинается с рассвета. Да написать успеть мне что-то на листке. Сегодня день свободный, завтра на работу. А что работа? Она радость не несет. Пенсионеру радостно, когда охота. Когда власть помогает, все тебе дает. Быть незабытыми, как многих позабыли. Гореть желанием, полезным быть во всем. Не думать ни о чем, чтобы тебя побрили. В конце концов, да черт с ним, с утренним бритьем.